Золотой колос, 88 метров, 19 этаж. Вот такая квартира, панорамное остекление. Сейчас вид покажу. Вот такой бомба-вид. С морем совсем. Вот балкон широкий, хороший. Летом можно выйти, лежачок поставить, позагорать. Вот вид с балкона. Вот на город, получается, в ту сторону, с морем. Кайф! Надо брать, да? Сколько стоит? 10 миллионов квартира? Ну, угловая.